Спасибо, что вы пришли сюда, и вы нашли дикого Светлана Васильевича, и Давайте, будем голосовать. Кто-то что-то данное решение, кто-то Сергей 20 минут. Надо послушать людей, что ты орешь с места. Дадут слово, скажут, что ты орешь. Сергей 20 минут, зайцы, Что ты орешь? Пусть говорят люди. Надо людям вставать, идти на сессию, сюда к столу. Надо это делать. Надо делать это, Сергей Иванович. Нет, надо это.

Ваши знакомые? Нет, это не мои знакомые. А о чем вы с ними разговаривали? Я их попросил одеться и выйти на, на улицу. Ну как-то вы общались, как как? вроде. Я вы их я, знали. Не Вообще я, я вас тоже в лицо знаю, уже не первый раз. Я его тоже, я всех тут знаю. Знаете. Я их попросил, где их одежды, забрали вещи, и вышли на улицу. Все. Так, а это провокаторы были какие? -то? Я не знаю. Вы знаете

что вы их пропустили? Их только что майор выбрал оттуда. Фамилию назовите свою. Кто, кто вам сейчас сказал, чтобы его пропу вот пропустить? Пришел, а что за человек? Работает. Как его фамилия этого человека? У него спросите. А? У него спросите. Так а зачем вы не их надо пропустили? Мне фотографировать. Я не фотографирую, я веду видеофиксацию, я журналист. Ну, вы их только что оттуда выгнали. Майор выгнал. Вы их взяли и назад пустили.

а зачем вы, я а зачем их сюда запустили? запустил. Да, я видел. Дело в том, что я их Они это. такие же граждане, я, как и вы. Вы были. подошли к Паташо застав... к охране они и сказали, они что вы их пропустили. Они не Зачем? Кого они, они провоцировали? Зачем? Они цель. Зачем мы это сделали? они Я вам еще раз говорю. Они такие же. я вам говорю. майор вызвал Они такие же. у него нет оснований его выгонять. Нет, на каком основании? На каком вы здесь, а они там? Они кидались Они не они на кого не кидались? Снято. Они не кидались. Они Наружались хотели с ними Докажи суде. Докажи суде. Так а вы зачем? Вы Потому что они такие да. же люди, как и вы. Они хотят присутствовать на сессии. Так они, может, не хотят назад они хотят. Они стояли они хотели, там на хотят. А вы пошли, вы их видели, да? Я их не понимал. Не знал. Я их не да знаю, я их не знаю, я их не знаю. Я их не я их не А что вы их пропустили? Их только что майор выпер оттуда. Фамилию назовите свою. Кто, кто вам сейчас сказал, чтобы его пропу... вот пропустить? А что за человек? Работает. Как его фамилия этого человека? У него спросите. А? У него спросите. Майор выгнал. Вы их взяли и назад, пустили. Зачем вы это сделали? Вам приказал этот человек, да? Да. А что не вы сейчас сделали? Сходу, В смысле что я сделал? Ну вы, вы что? Это я ваши сделал? Люди. Какие это наши люди? вас есть мобильные телефоны, снимите вот это. Там уже все, все, да. все да. заснято, даже каких-то кого-то это башкинец забыскал, да? А, а это к ним, гражданин да нанял их. Он как нанял их. Я а видел, как он их запускал. А, там а охранник я слышно, охранник я их а не пускал. А кто а это такой? Да пусть представится. На любом основании, я пошутил, Георгий Георгиевич. Меня зовут Максим. Максим Афанадий Атаков. На любом основании, он должен говорить. А, а ну, на, каком совета. Совета. Я говорю, на каком основании он должен представляться? Я... Ну, я вами... Вы его вы ну, сняли? Я сняли? А? сняли? Конечно, то, то у напишите. Напишите, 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 ]Yeah, sure. это тот нанял. Я видел, как он их запускал. Мы что, Gracias. наняли, да? Yeah, yeah, да, да. Мы наняли мордоворота. У меня видео есть, как он запускал охраннику, подошел сказать пропустили. Я ходил специально это сделал. Скажите, почем вы платите? Я никого не нанимал. Но вы наняли. Тебя наняли, понимаете? Вы наняли. Тебя наняли, тебя наняли. Зачем вы наняли бритоголовых? Зачем вы наняли бритоголовых? Я с вами на вы разговариваю. Потому что я вас не уважаю. Дорогие друзья, вы, вы Вы руководите организованной преступностью. Да. Представители организованной, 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 организованной преступности, да, посмотрите. Вот Я снимаю, которых ну, он, ну, он, ну, он, ну, он, он нанял. Урожай. Вы ну, зачем мешать проводить сессию? По кому мешать? Преступников зачем нанимаете? Я никого не нанимал. Это не преступники, я их ни на кого не нанимал. Они такие же граждане, как вы все. Они пришли послушать. И бить людей. Бить людей. Забирать у меня мегафон. У кого-то что за Да, конечно а вы будете отвечать, да я буду отвечать. Будете отвечать. Перед, тобой, перед законом передо мной буду. перед властью буду. я власть мне янукович гарантирует ее Ты президент украины виши. конечно я власть виши, виши. о молодец молодец говорить. депутат районного совета позор да позор позор Зачем я, а я не зову, вас, ничего не слышу? То, что вот ваши тоже говорим. Не надо мою думать Спасибо думать. за то, что не вы вот такой Не надо Провокаторы, Пожалуйста. понимаете, как мы? вы нарушаете мы, да? А вы вот этим не нарушаете? Мы не нарушаем. Да, мы там вы не нарушаете а этим? Ну тогда считайте, что вообще все не нарушаете. Но если вы так считаете, я даже... А эти мужчины имеют право пристегать нарушения? Не документы какие-то есть Gracias. Yes. No, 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 no.